Слайд рыбы хвист. Может, вот так выходить. А такая была выйти конструкция, почитай. Так. Покажу. Вот так. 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 А так. Вот у нас выходит, так. Надеюсь. Надягаємо ще одну резинку. одну, І знову ж таки отут вот резиночку піти знову знову. Так, повторимо, поки не вийде повний красла. теперь его надо сюда, надо приклеить, застежку. У меня не закончилось, не могу показать, как это сделать. Снять отсюда вот так. Сейчас покажу, снимаю. Очень аккуратно, чтобы ничего не сломать. Очень аккуратно. Потому что даже если у вас нет застежечки, то это а то браслетик очень чувствительный. Из-за того, что я уже вам сказала, у меня нету застежечки. Или по застежчику я бы так сделала. Короче, браслетик. А так я его одеваю к этому браслетику. Он намного больше. Не очень большой, не очень большой. Извините, что пришла на иншу. Короче, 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 буду вот так. Короче, буду так. Буду да, вот так, короче. Я одягаю его сюда. А по факту он тоже будет. Такий такой кружочек, а это вот такой, короче, очень красивый бросок. Так вы хотите попробуйте.